Мої хороші, якщо ви хочете дізнатися, хто насправді керує Україною, не перемикайтесь і дослухайте це відео до кінця. Адже тут міжнародний астролог Владислав Рос розкриє справжню таємницю і ви будете шоковані. Не перемикайтесь, тут цікаво та ексклюзивно, не забудьте поставити вподобайку до цього відео і підписатись на наш канал. А з'явилася інформація про те, що, начебто, Трамп хоче запровадити санкції проти Єрмака. Перед цим була інформація про те, що, начебто, єрмака хочуть зробити послом в якійсь країні. Що відбувається з Єрмаком? Ну єрмак дійсно втрачає вл... своє вліяння власть там і так далі. Діти на час будуть ваші змінення, мабуть вам сказати, більше мае призведу змінення у нас і. А, значит, скорее всего, и Верховные Рады даже, и связано вот, это со спикером, но больше всего пострадает или изменится правительство Украины. И вы, наконец-таки, узнаете, что вместо какого-то Шмигаля все-таки будет новый премьер-министр нашей страны. Поэтому, да, сейчас будут очень большие изменения. А санкции против Ермака хотя бы по той причине, что куда-то пропал в первый день войны э, миллиард э, долларов, вот, э, ну и по... Американцы понимают, что, в общем, скорее всего, в этом был замешан сам Андрей. Я не знаю точно, был, бы, был он замешан или нет, но американцы так считают. И, скорее всего, выдвигают санкции именно против того, что он украл эти деньги. Поэтому, конечно, Ермак должен куда-то сдвинуться, уехать, уйти. И все должно перевернуться. Це була така ситуація. Охота на ведьма почалася, і головна відмість для Америки це Ірмак, Андрій Єрмак. <рес> які ви сказали про те, що будуть зміни і ще, власне, кого може ще торкнутися потенційно, от власне ці всі кадрові можливі перестановки саме з Офісу президента? Ну, скажу одразу, що премєр міністр поміняється. А, может, поменяться глава Верховной Рады, Стефанчик, да, потому что он был отмечен Москвой. Когда Москва сильно много пропагандировала Стефанчика, закрадывались очень такие сомнения по поводу того, что а, не перешел ли Стефанчик на чужую сторону. Ну, я могу вам сказать только одно, когда Москва так желала Стефанчика, это уже самим собой было говорить о том, что, скорее всего, Верховную Раду может возглавить совершенно другой человек. Не будем удивляться, например, что если это... Будет Юлия Тимошенко. Друзья, я всегда говорил, что Юлия Тимошенко даже в свои 60-70 лет боеготовна, боеспособна, чтобы всегда организовывать правительство или Верховную Раду, значит, когда все партии могут объединяться и находиться какие-то, да. Поэтому всякое может быть. Вот, и, по крайней мере, звезды ей благоприятствуют очень сильно. И сильно неблагоприятствует Скорпиону Стефанчуку или тому же значит, нашему Шмидеру. Поэтому все это будет разворачиваться, будет изменяться ситуация. Ну и Дональд Трамп пока был не нашим в апреле месяце, может неожиданно в мае месяце стать нашим. Когда пройдет 100 дней, он узнает, что Раша не хочет идти на перемирие. А, Но ну, может всякое случиться именно в мае месяце, и Дональд Трамп ударит кулаком по столу и скажет, что все. Мое терпение кончилось, надо идти на перемирие. И Раша, чтобы обезопасить себя, 9 мая может пойти на это перемирие. Главное, чтобы не пострадал их лили Путин. Си Цзиньпинь там будет еще находиться, Ким Чен Мин, возможно, приедет. Чтобы какая-то трембита не прилетела по их душу. Вот. Поэтому, дорогие друзья, в мае может все поменяться и даже может перемирие быть на месяц. Дякую влади за вашу вичерпну відповідь. Ми бачимо про те, що долар, так як ви і говорили, почав падати, але ну, натомість євро почало рости. До і ваку... говорив друзі, вкладаємося в євро. Я завжди говорив, підписуйтесь на мой канал, латрос, що євро буде рости, а долар буде падати. Причому євро 20, вірня, євро вірня, долар 20 центрів по отношению к євро, це всього лишь следующая ситуация. А вообще может быть и евро 50. Ну, вернее, доллар 50 центов за один евро. Полтора доллара за евро. Это к концу года. А, Какой может быть максимум евро по отношению к гривне? А. Сейчас наши банкиры будут перестраиваться по отношению именно к евро, чтобы сильно не проседала гривна, поэтому максимум 50. 50 гривен за евро. Я вам скажу, что 49, 49, Скороче, будем... 49 и 9 за евро, да, чтобы только не преодолеть психологическую отметку 50, понимаете? 49, я бы так сказал. Я вам, Влада, и может, увесь світ в майбутньому перейти на единую электронную денежную систему и априори из обигу вывести будь-яку валюту світу? Да, к сожалению, Дональд Трамп уничтожает резервную валюту мира доллар. Сам того не ведая. Конечно, все задумались, какая же будет следующая валюта мира. Это будет электронная валюта и, скорее всего в журнале Economist я видел прогноз на этот год, и я увидел, что будет валюта БРИКС, да, то есть альтернативной валютой доллару и евро, и она возникнет именно в этом году. К сожалению, это так. Это будет электронная валюта БРИКС между Индией, Китаем, Россией, Индонезией, там, Южной Африкой, Бразилией. Все они будут перейдут на эту валюту. И доллар сильно опустошится. Могу вам сказать больше. Доллар может настолько подешеветь, что вам даже не снилось. Но это может произойти не в этом году, а немножко, когда значит, валюта БРИКС немножко разойдется и будет более восприимчивой. Поэтому, если есть возможность избавляться от долларов, избавляйтесь, дорогие друзья. Самая четкая, конкретная валюта мира все равно швейцарский франк. Хотите сохранить свои деньги? Вкладывайте в швейцарский франк. Угоды про гороскоп На якому вона зараз насправді а, рівні? А, так, а, знаємо про те, що Україна, начебто, передала Сполученим Штатам свої пропозиції щодо угоди про видобуток корисних копалин. А що і як власне завершиться ця угода? Чим? А, ну, це харарну карту. Діо якраз підпишуть ситуацію. Ну, це буде після того, як Москва не піде на мирні переговор. Именно в этот момент могут подписать корыстные копальни, да, то есть то, что касается украинских. А, ну, единственное, что да, они будут не входить ни в какой, значит, как сказали американцы, у нас, оказывается, есть какая-то газотранспортная система, это самое, этого, Газпрома, говорю, у нас нет никакой газотранспортной системы, она украинская всегда, ну, американцы даже на нее уже замахнулись, то есть хотят ее забрать, там ничего не будет подписано, мы американцам подпишем только редкоземельные ситуации на земле, и то пускай скажут спасибо, что мы на это готовы. Поэтому, когда мы разберемся, пойдем на всякие ситуации с подписанием, то там исчезнут значит, порты Украины, то есть детский порт мы американцам не дадим. Мы не дадим газотранспортную систему, мы не дадим атомные станции, ничего мы не дадим. Мы им дадим только разрабатывать редкоземельные ситуации да, на земле Украины. Это мы подпишем. Отже, рухаємось далі по наших питаннях із угодою. Все зрозуміло, але чи може Україна розірвати дипломатичні стосунки із Сполученими Штатами після заяви Трампа чергової на рахунок того, що Зеленський із Байденом могли би не починати війну? Ну ви самі розумієте, що діда до Трамп був прав тому що та контактировать с Москвой, когда ты стал президентом, и это был 2000 раз 2021 год. Буквально до, э, Джо Байден находился два месяца у власти, и он назвал, а, вернее, ему журналист задал Путина киллер, убийца, на что Дональд Трамп сказал да, да. После чего в апреле месяце к нашим границам были э, значит, буквально подосланы со всей России, и да, войска Российской Федерации. Я помню апрель 21 -го года, как мы боялись, чтобы не наступила война. А все это началось после того, как Дональд Трамп сказал, что, что Путин убийца. Вот если бы у него риторика была как у Дональда Трампа, что он прекрасный, замечательный человек, на него нужно ориентироваться, может быть, войны бы не началось, знаете, если вот как бы ситуация. Но то, что Дональд Трамп говорит о том, что Джо Байден абсолютно никчемный был политик, можно говорить хотя бы о том, что Женевские переговоры полностью в одну калитку проиграл Байден в июне 2021 года. Путин ему посмотрел в глаза и увидел, что Байден не хочет никого защищать, ему плевать на Украину. И они вообще договорились о том, что нужно исполнять Зеленскому минские договоренности. Значит, ну а когда уже была осень 21 -го года, и значит, американские войска просто вылетали из Афганистана, просто бросая всех на произвол судьбы, Лили Путин, вернее, тогда еще настоящий Путин, он еще был жив, сказал, что все, время че пришло, надо брать Украину. И только благодаря тому, что в Америке был Джо Байден, Путин начал эту войну. Поэтому с Дональдом Трампом можно на 100% согласиться если бы был он у власти, война бы не началась. А так как был Джо Байден, в общем, он все просрал. Извините, дорогие друзья. А, да, война и началась. Поэтому можно верить Дональду Трампу, война бы не началась, если бы он был у власти в 2021 году хотя бы. вас, ему вам и есть ли возможность в Украине создать власну систему ППО саме в больших количествах, в больших массах? Могу сказать больше. В Украины есть все возможности сделать ядерное свое оружие. Главное, что мы должны об этом заявить неожиданно. Я знаю точно, что у нас уже есть ядерные боеголовки, что мы можем поразить Москву, уничтожить ее. Просто нужно это очень четко конкретно правильно заявить в тот самый момент, когда Москва не ожидает, и мы можем сказать, что наша система безопасности так как нас ни в коем виде не, не носит в НАТО и дают пятую статью. Ну, у нас есть ядерные боеголовки, да, нет, вернее, у нас их нету, но если что, мы по Москве ударим. вот как в Израиле, да, такая доктрина. А, и можно даже экспериментировать ударить по какому-то такому несущественному городу, типа, как мы всегда говорим. Бьем по вооружению, по, по Воронежу, да, то есть бьем по своим, чтобы чужие боялись. Ударить где-то в к Воронежу, да. И показать, что у нас есть, чем отвечать Москве. Сразу война закончится. Любые мотивы Москвы воевать против нас закончатся. Когда мы ударим ядерные боеголовки по Воронежу. Когда может распасться Россия на... Маленькие частинки. И как это будет все происходить? Буквально в ближайшее время, дорогие друзья. 24-й год предыдущий поставил Москву неотвратимо от ее распада. 25-й год говорит о том, что уже сам Рамзан Кадыров не верит в существование России. А 26-й год, когда Плутон именно 24 по 25-й год начал входить в знак России. Плутон это символ и разрушения Он будет находиться там 20 лет что в ближайшие десятилетия, как минимум, Россия начнет распадаться. Причем первые республики, которые будут оттуда выходить, это Башкортостан, это точно Якутия, это точно Дагестан, это точно будет Чечня, это точно будут такие неожиданные республики, как родина Шойгу. Да? То есть они вдруг подумают, что им лучше жить в Китае, чем находиться в Российской Федерации. То есть, и самое главное, отпадет Дальний Восток. Они все прекрасно понимают, что у них хорошие взаимоотношения с Японией, там, да, с Китаем, Владивосток, там, Сахалин, там, Хабаровск. Там. Все это отвалится очень-очень быстро. Ну и самое главное, когда это произойдет, после переворота в этом году в Российской Федерации. Еще раз повторяю, в не всегда свергаются лидеры а, в этой стране. Сталин был убит год змеи, дорогие друзья. Великая октябрьская социалистическая революция, как говорят они, тоже началась в 17 м году, февральская революция год змеи. 1905 год, Потемкинская лестница в Одессе, кровавое воскресенье 1905 года. Все прекрасно помним тоже это год змеи. Это все предвестники уничтожения этого строя как мы не посмотрим год змеи, там все там все плохо. 41 год, как вы помните, Гитлер напал на, на Советский Союз. У них катастрофа всегда со сгодом змеи. Я вижу, какую катастрофу именно в этом году. Полное обнищание населения, уничтожение рубля, полная пропажа товаров у них в магазинах. И они действительно в первый раз Москва или Ленинград, либо Санкт-Петербург увидят, что Война пришла к ним в их город. Ну и ждем 9 мая. Если Раша не объявит перемирие 9 мая, полетит по ним все, что у нас есть. Мы уничтожим Лили Путина, Сиземпиня, Ким Чен Мина, кто бы там ни находился. Все будет лететь по Красной площади. Мы уничтожим всех, кто там будет производить парад. Если они не пойдут на перемирие. Влади, яке буде в цілому майбутнє ядерної зброї у всьому світі? Чи буде вона існувати, чи можливо якимось чином все ж таки країни прийдуть до того, що ця величезна страшна зброя вона не потрібна жодній країні світу? Ну, як показувати ярне оружа, оно... зброя стримання, якщо українською мовою. Да? Поэтому каждая страна, которая более-менее нормальная, будет иметь ядерное оружие. Япония заведет себе ядерное оружие, Южная Корея заведет себе, Украина, Германия, Шольца, не Шольца, а, нового ну, канцлера Германии, да, Мерца, да, то есть сделает тоже ядерное оружие приоритетом этой страны. Мы, мы просто входим а, в 21 веке. Если у тебя нет ядерного оружия, у тебя... Нету козырей, как говорит Дональд Трамп. Карт козырей нет. На руках нету карт. Поэтому более-менее нормальная как, как бы страна, которая хочет себя защитить, должна иметь ядерное оружие. Я думаю, 21 век – это век ядерного оружия в той стране, которая себе это может позволить и которая имеет эти ресурсы. Поэтому точно у Украины будет ядерное оружие, будет у Германии ядерное оружие, у Японии – У Южній Кореї, у Швеції, у Норвегії, у всіх стран Європи ядерним тому що Америка нас кинула. Америка кинула своїм ядерним зонтиком, поэтому приходится брати своє. Вот так і все. Як швидко це може відбутися, щоб Україна відновила свій ядерний статус? Це може відбутися в найближчі там, кілька років, чи нам потрібно чекати десятки років? Украина есть ядерное оружие, мы просто можем об этом заявить прямо сейчас. У нас есть чем уничтожить Москву. Просто мы не хотим это пока делать. Но мы можем это сказать, что у нас нет ядерного оружия, но если что, Москвы не станет. У нас есть уже прямо сейчас, в этом году, ядерное оружие уже есть. Это просто шокуюча, эксклюзивная заява от вас. Спасибо да. вам, так. Влад. Как давно она у нас? Чи можете поділитися вы інсайдерською этой инсайдерской информацией? С 1991 -го года мы не все сдали в этого... Раньше мы не все отдали. У нас сохранились некоторые боеголовки, кучма, и не такой идиот и придурок, чтобы прям все сдать и отдать Российской Федерации. У нас сохранилось несколько десятков способных ядерных ракет и мы способны их обогащать. У нас все есть для того, чтобы восстановить полностью значит, ядерное оружие, хотя бы 100 боеголовок иметь. На данный момент у нас несколько есть десятков. Москва может перестать существовать. Да, просто достаточно пару штук, и Москвы не будет. Вот и все. Чи заговорили ви якраз за кучму? І подейкують, що кучма для України є дійсно такою собі темною конячкою і до цього часу таємно управляє а, Україною, допомагаючи зеленському, підказуючи тут уже хто як трактує? Як вважаєте ви? Чи дійсно це може бути а, правдивою інформацією? Абсолютно правдива, чи свою зятя Пінчука все відбувається, пінчук супер на нашій стороні? Он супер. Праведный Украинец, хоть и еврейского происхождения, но он супер классный, как и еврейского происхождения Зеленский. Поэтому Пинчук, Зеленский, это большая команда, супер классная и супер, что такие люди есть. Дуже часто, коли люди пишуть, чому жодного разу не обстрілювали кончу заспу. В кончі заспі, можливо, є якісь певні таємні об'єкти, чи винятково жодного влучання не було через те, що там проживають коліна. Дані друзі, це війна не настояща, вона грушечна. Просто ніхто не б'є по своїй. Як ви розумієте, в кончі заспі повно людей, так бы, я так сказать, завербованных ФСБ-КГБ. А, да. Ну, есть домовленность, мы не бьем по, по этих самых, по рублевскому шоссе, они не бьют по Козину и по Кончезаспу. Ну и самое интересное, вот бьют как бы по Одессе, по, по портовым структурам Одессы. Слушайте, а что-то ни разу не ударили по Савиньону. Кто не знает, это савиньон, это типа кончить заспы, но уже под одессы. То есть тоже для богатых, понимаете, в чем дело. Дорогие друзья, мы играем в игрушечную войну, она не настоящая. Там все договорено. То есть кого можно бить, кого нет, именно в этом плане. Да, можно бить, уничтожать троллейбус в сумах, но ни в коем случае нельзя наносить удар по кончить заспы. Потому что там Юлия Владимировна Тимошенко. Ну і давайте поговоримо про стосунки України та Китаю, якими вони можуть бути вже найближчим часом, чи може Китай стати нашим ключовим партнером а замість, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Владимир Зеленський просив з своїм візитом в Пекин, його не прийняли, тому хто думає, що почнуть в вот рук виросла ця історія з Китайцями, з двома Китайцями, які воюють на стороні Російської Федерації. По той причине и Зеленский просто показал, ну, если вы обещали меня принять в Пекине, принимайте меня, я приеду без проблем. Китайцы его кинули, он не приехал, поэтому Зеленский показал букву вот так, сказал, что вот, ну ладно, да. То есть Китай против нас на данный момент, поэтому, дорогие друзья, нет ни единого шанса сейчас на данный момент с ними иметь какие-то нормальные взаимоотношения. Китай хочет продолжения войны в Украине, Китай настраивает Россию против Украины, и он мечтает, чтобы война продолжалась, поскольку пока происходит война значит, России против Украины, Китай обогащается, он готовится к войне против Штатов, а Штаты тратят все свое оружие для нас, там они могут сейчас продавать через Европу все это дело, и пока идет война в Европе, Китай подготавливается к войне против Тайваня, ему все это подходит, поэтому Зеленский показал свой средний палец, Сказали, вони нас не приймають в Пекіні. Ну, ладно, держите наступний удар. Китай, наш ідеологічний враг. Влада, я вам щиро дякую за ваші інсайдерські новини сьогодні на нашому каналі Астрофеномен. Це був міжнародний астролог Влад Рос. Його контакти під цим відео. Ну і звісно, не забувайте писати в коментарях питання, які були вам цікаві в наступних ефірах разом із Владом. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.